Детское радио представляет. Мы пойдем по меридианам и параллелям, поднимать паруса и бросать якоря. Ты увидишь штормы, тайфуны и мели. В общем, все на земле покорим мы моря. Мачты, смотрящие в зенит, белее снега паруса. Рында над палубой звенит, за старой картой вас ждут чудеса. Тайны старой карты. Тайны старой карты. Нечасто приходится мне делать такие записи в своем старом журнале. Кто же знал, что очередная прогулка за старую карту обернется настоящей парусной гонкой? Правь на буруны, Витя! Есть на буруны? Что творите, оглашенные? Потопнем! Не паникуй, служивый, прорвемся! Между бурунами узкий проход, а дальше гряда камней. Нас разобьет в щепки. Не разобьет. Света, помнишь, как на гонке вы огибали буйки? Да, в притирку, чтобы никто не обогнал на повороте. Вот и сейчас надо повернуть в проходе между камнями и бурунами. Я поняла. Баркас успеет там повернуть, а шхуна выскочит на камни. Света, не зевай, как скомандую, тяни шкоты, подбирай парус. Давай! Нас несет на камни. Без паники, на местах стоять. Ух, пронесло. Еще немного и разбились бы. Англичане идут за нами в проход. Им же хуже. Шхуна не баркас, она слишком неповоротливая. Да и разогналась куда сильнее. Смотрите, шхуну несет на скалы. А вот не будете гоняться, за кем не надо. Молодцы, пострелята. Ловко обманули супостата. Теперь пущай искупаются. Ух, это покруче любой гонки. Крепко вас учат в Академии парусного спорта. Из такой переделки выбраться. Молодец, Витька, а я так испугалась. Я тоже сначала, а потом понял, что надо, как на гонках, обогнуть буй, обозначающий место поворота, не задев его. Но ведь зацепил. Ну, самую малость. Ничего, салажата, главное, справились. Ну, служивый, куда теперь? Вон туда, вдоль берега, до конца мыса. Там сложен сигнальный костер, и масло запасено. Запалим, в городе увидят и вышлют воинскую команду. Вот мы и на месте. Витя, швартуемся. Ох ти, незадача какая. Серники-то у меня в кармане намокли, не разгораются. У меня тоже ни спичек, ни зажигалки. Как же теперь костер разжечь? Что такое серники? Здесь так спички называют. Их продают американские купцы. Я и соблазнился. Уж очень удобная вещь. А огниво-то оставил в сидельной сумке. Думал, не сгодится. Вить, у тебя же есть огниво. То из-под Севастополя. Ой, точно, а я и забыл. Вот. О, это Люба. Сейчас мы костер мигом запалим. Готово? Горит! А в городе увидят сигнал? А как же? За мысом Авачинская бухта. Там город и стоит. Слышите? Это пушки англо-французской эскадры. И наши отвечают? Да, береговые батареи и пушки кораблей, фрегата «Аврора» и транспорта «Двина». Ух, как сильно дым повалил. Ну, спасибочка. Без вас и не справился бы. Вот, парень, держи свое огниво. Сейчас я его в кисет. А ну-ка дай глянуть. От кель он у тебя? Его Вите подарил один казак. Хорунжий Черноморского войска Ермилов. Ермилов! Егорка! Так то ж старинный мой приятель. Мы с ним на Кавказе служили. Он сказал, что кисет любой казак из его станицы узнает. Верно, кисет приметный.
Я-то с Дону, а здесь на Камчатке знавал 2 казаков из Егоркиной станицы, Кудинской. Только они в запрошлом году в Новоархангельск перебрались. Новоархангельск? Это где? Нечто не слыхали. Это в самой Америке. В наши времена это американский город Ситка на Аляске. Дяденька Боцман, а наши победят? Или Петропавловск-Камчатский сдадут, как Севастополь? Не сдадут, я читал. Враги дважды штурмовали город, высаживали десант. Все зря. Так и ушли с потерями, а защитникам досталось английское знамя. Здорово, что мы им помогли. Верно, Света. А расскажите про русский город на Аляске. В другой раз, Салажата. А сейчас нам пора. Ну-ка, старая карта, открывай дорогу домой. Тайны старой карты. Тайны старой карты.